Последние пару лет в нашем регионе идет снижение числа употребляющих запрещенные вещества. В 2024 году было зарегистрировано 90 человек. Все они стояли на учете и проходили реабилитацию. За аналогичный период 2023 года отметка заболеваемых наркоманией достигала 114 человек. Несмотря на снижение, проблема все же есть, и борьба с ней остается актуальной по сей день. Этот страшный диагноз ставится человеку в связи с длительным употреблением наркотическими средствами. Оно опасно тем, что вследствие систематического злоупотребления таких препаратов поражаются внутренние органы и начинаются психологические проблемы, так называемая болезнь души. Безусловно, самые страшные последствия – это то, что поражается головной мозг. С каждым употреблением, когда наркотик попадает в организм, поражаются нейроны, то есть клетки головного мозга. Чем меньше они становятся, тем, соответственно, у человека развивается так называемая энцефалопатия. То есть человек уже становится пренебрежительным к нормам поведения, теряет, скажем так, даже перестает соблюдать личную гигиену. Абсолютно старается жить моделью жизни, когда он с утра идет, находит, употребляет этой моделью жизни. Это все связано с тем, что морально-этическая деградация идет вследствие поражения головного мозга. Это самая большая опасность. Более 1% населения Ингушетии вовлечено в злоупотребление запрещенными веществами. На сегодняшний день общее число потребителей наркотических средств, не проходящих реабилитацию, составляет 1773. Из них 245 страдают зависимостью и 1493 употребляют от случая к случаю. Также в этой статистике присутствуют 25 женщин. И самое печальное, гарантии, что пройдя полную реабилитацию, человек не вернется к пагубной привычке, никакой нет. В какой-то момент он может сорваться. Это может быть какой-то стресс. Это может быть даже эйфория, радость, что будет пусковым фактором, что он опять сорвался и начал злоупотреблять. Поэтому такие люди, они должны понимать, по крайней мере, в течение 10 лет, они должны постоянно взаимодействовать с обществом анонимных наркоманов, анонимных алкоголиков. Специалисты настоятельно напоминают, одного раза бывает достаточно, чтобы упасть в пропасть белой смерти. Выработанный дофамин дает море эмоций зависимому, после чего хочется еще больше. А с течением времени мозг адаптируется к повышенному уровню гормона радости и перестает на него реагировать. В результате человек не только теряет возможность получать удовольствие естественным путем, но и нуждается в большей дозе наркотика для достижения прежней эйфории. А лечится подобное невероятно сложно. Мадина Цора, Мухаммад Индиев, Магаз 24.